да, да, да все да. уже. И там все сядь мальчики, там стулья что? возьмите. <свят> на торце Я не, могу нет, Я, нет, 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 ну, я, я и вчера был. Он, на печат, нет, нет, он нет, потом эти пиджаки, до сих А завтра у Петровича Завтра и А 16-го А вы с тобой? Ю, Воронина не привезли случайно? Нет? Хотела она Подвезли воронежем. Пиджаки чемоданы. Не подаришь. Хоть бы эти кирпы сняли бы. Как это? Рамахуся, даже не видит пиджаки, не такой. Просто миг расселись Да, микро, микро. Молодец, Очень Главное, чтобы пиджак твой сидел. Виктор Васильевич. Да-да-да, Александр да, да. Николаевич. Он, ну, замечательно, правильно? Да, это В этом пиджаке можно ходить за... и, на... и в сауну, и на пляж, и дальше. Их подъехать на ру, покататься на. И, Саша, и на охоту даже можно, пляжи, можно пляжи, потому что даже грязным... движением. Все, его, все, его, не так. Больше а? того, больше того. Легких как говорят, кошельки не нельзя дарить. Кошельки а нельзя дарить пустыми. Точно так же мы решили, что пиджак тебе нельзя дарить. Там остатки роста. А что, а вот за жуть, ты что там, себе там, там еще а, а вот ну, а? да, да, пиджак нельзя. Да. И еще не не Ну, подумали, что ну вы знаете, как у него там с рубашками. Рубашек он так редко носит вообще эти рубашки, какие-то там футболки, что-то такое. Думаю, нужно всякий случай, чтобы такое, совсем стильное, да? Черный джин, Короче, мы решили, что нужно подарить еще больше. А я не помню, ну, что он гольфик не мерил. Не, я не, не понял. А то вот. Через ноги гольф Я гольфик мерил. Гольфики мы решили тебе больше не дарить. А я знаю, что у тебя есть. Все знают. Он уже всем показал. Говорит, а гольфики? А? а? а буй, буй, буй. Я тебе потом покажу. Вот еще такой вот гольфик. Да, вот понимаешь, пиджачку, да. Вот такой вот Нет, так нет, пусть одевает, я Видел, одевай давай. Короче, как сказал мой муж, наконец-то вы опять его одели. А что? Зули, короче, именинник. Давайте поможем за это. И чтобы все, как всегда, так все любят. А в этом вообще наряде, будто бы уже вообще не рейтинга. Я вообще не знаю, что это. Короче, Выбивай. Чтобы ты носил и нас поменял. За Воронина. Да не буду снимать его. И спать буду. Правильно, слышишь? Я вас всех зафиксировал. Да, да. да, да. да, да. да. Женя, Женя, меня да. забрал, Должен, Что, вы да. вот. вы не ну, <плодорождая> <я потратил. плодорождая> <плодорождая> <Шу. плодорождая> Выжил с Подождите, Лена, ты говорила. Я? Нет, Лена. Ты говорила? Ты же говори. Лена. Лена! Лена! Как будто вот, расскажи, что это не, что не пьет. И что такое женщина такая? Ну, ну, что, что -то уже Лена, Мы лен. только начали. А, Ладно. У меня Поэтому а у нас бил. <сёк> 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 э, Коля, водку спрашивают. Я знаю древко дольше, чем вы все. <сёк> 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 Что-то похоже <сёк> уже было. День, немножко с меньше. С какого <сёк> года? Я могу Зато <и> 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 мы ездили в одном троллейбусе на работу. Да, мы ездили в одном троллейбусе на работу. Вот вы знаете, почему он такой милый, дружный, хороший? Как ты, Женечка, говорил по жизни, как? Жизнеутверждающий. Да, потому что э, он хорошо учился в институте, но для того, чтобы туда он попал, его нужно было разбудить в пятом троллейбусе. <и> а этот человек, который его убил, дал возможность получить вам такого начальника, руководителя, хорошего человека, это была я. Поэтому мы за тебя. Так вот, кому мы обязаны, таким прекрасным человеком. Да, вот, Санечка. Короче... Короче, за меня, Санечка, да? Тёмочки, Тёмочки, пожалуйста. ура! Ой, я не проследила! Я не я не только староста был, я староста над старостами был. Да? Да. <связываю> не был, вернее, а бил. Бил. Я бил, но <связываю> <Бил. связываю> <связываю> <я> был, был. <связываю> <связываю> был. Не торопись. ли ему у Вас, Вася, что у углу будешь Я квартиру куплю. Валя, наливай, пожалуйста. Я ищу разные проблемы. Кстати, мы с ними родственники. Руслан, ну там вот стаканы есть пустые. Ну с тобой, во всяком случае, точно. Пока. Ты лопатин, я древка. Здесь просто, когда говорили первый тост, там вспоминали. Тандем вам надо создать. к нему. Димирович, я пью воду вы бы хоть погладить и драться. Да не, ну вода это, вода. Здравствуйте. Это он, вообще это мужчина. просто, знаешь, какая чушка, потому что я сижу жить так. Гад, и так, не забирай как... на меня компромат. А вот это нужно. Давай, давай, давай. Зачем? Он напишет, и Он напишет, они вышли Он же он же он только что рассказывал. Нет, подожди, раз. А, не, подожди. Стас, Климчугункин. Рукава подкатывает. Да, да, да.

Yeah, yeah. Исполним yeah, да. ее, в исполни да. варианте uh, оригинальном, но заменим некоторые слова. Народного отменю, отменяю, да. Да. Стоп, А наша... песня вам расскажет. Какая самая... песня, Коля? Да. ты как ты Передай привет, пожалуйста, всему всему Бузовой. <свят> <свят> давай, <свят> я. <свят> я скучно хочу? Коля, то, что они там услышали, где-то где очень далеко, они теперь уже слышат. Вот, вышат. вот Может, так я? вот, понимаешь, четко, ясно. Да. да. А? И вообще, И все Лена, говори короче, да, я конечно, устал конечно, уже держать. Машинное время задерживается. Акапелла. А что? Уход бросил по Повороте поет. На 3.15. У вас есть, да? Раз, путь быстрее. Три раза по 15. Три, два, один, пусть тут из-под обломка, тела поднимут за каркас, 3. под завыпу ночных каруди, И завыпи проводят 5. нас. Подарку ночных орудий. И за вебе проводять нас.

Петый старушка Это знакомые блестые судные Стопать и молодая не узнает какой сегодня был конец и молодая не узнает какой сегодня был конец? Сегодня был конец? В трусах семейных прыжок Он будет прыгать, как жених, В трусах семейных прыжок погона, Он будет прыгать, как жених, В трусах семейных прыжок погона, Он будет прыгать, как жених, ¡Gracias! <laughs>